Отсюда все начиналось изначально. И самая основная наша задача – это просмотр местности. То есть, в принципе, мы глаза Майдана. 11-го нападение было именно с этого места. То есть здесь мы держали часть Беркута, здесь мы перекрывали дороги. Поэтому как бы, основное позиции, основное нападение, то есть, грубо говоря, мы просматриваем подступы к Майдану по вот этой всей линии. Плюс, дополнительно, наша основная одна из задач – это оттягивание Беркут или милицию на себя, как можно больше, постараться вытянуть на себя, задержать их здесь, для того, чтобы как можно меньше их было там внизу на Майдане. Тут тоже такая же жизнь, как на Майдане, просто она более сконцентрирована, менее многолюдна. И более такая, она более тяжелая в том плане, что да, мы оторваны от Майдана, от информации, но с другой стороны, это, в этом, наверное, где-то и положительность, потому что дает возможность подумать, дает возможность пообсуждать, пошутить, поиграть на гитаре. По крайней мере, у нас нет болезни Майдана. Мне вот ребята поднимаются с Майдана и рассказывают, что больше пяти дней тяжело там жить. Ну, почему? Потому что постоянная музыка, постоянное шумовое сопровождение, и люди не высыпаются, просто у людей начинает болеть голова, у людей начинает проявляться плохой сон. Я здесь уже нахожусь 30 числа. Сплю великолепно, практически. Mm -hmm. Ну так, да. Вот. А вы здесь где-то спите? Да, да вон моя оранжевая платочка. Mm -hmm. Подъезжают дорогие иномарки, которые нас проклинают, и матюкают и говорят всякие гадости. А бывают моменты, когда просто приходит бабушка-пенсионер или дедушка-пенсионер, да, киевляне. Говорят, хлопцы, стойте, мы за вас, мы вами гордимся. Мы все здесь одинаковые, мы все здесь свободные. Вот это истинное демократическое, зарождение истинной демократии вот здесь на месте, когда группа людей учится слушать и договариваться между собой.